Ну вот мой день. Злой. Ну просто хороший день и злой день сегодня. Это было сегодня. А сейчас на дворе ночь. Хочу вам рассказать сегодня историю, который там, ну, вот так вот, какой-то хулиган какой-то, который он стучится в дверь и просто выбегает отсюда. Я не понимаю, почему так делается. Какой-то неворячник уже пришел. Он уже своей головой должен думать, как нужно по соседям стучать. Он должен уехать отсюда, съезжать отсюда.